Всем привет! С вами я Алена, и сегодня в этом видео я расскажу своим брэйбончике сегодня э, жомка у нас вот на переодевальном столике на как там, называют? Сейчас вспомню. на пеленальном столике, короче, он сейчас надо его перенести. Да, он заснул, как вы видите, на он... упал. Ну, от этих звуков наоборот. Засыпает, он стукнется, ему не больно, как бы он терпевается. Терпит немножечко. Так его бутылочку надо изменить здесь. Трубка вот, уже начинает спать, он уже спит. И так далее. Завтра утро будет. Утром будет все спать, короче, и так далее. О, громкая громко вам... Я не знаю, что он болеет. дома ночью немножко прохладно. Окно открыли. И его наверное, сильно холодно. Дома. Как на руку неудобно. Вот мы его запилинали. Запили, запеленали. Это его бутылочка. И нужно сюда ее поставить. На всякий случай ночью может всякое быть. Сейчас ставлю соску. Он ночью сосет и не просыпается. Так ставила я ему сосочку. Сосет висит Ну и так, дальше тут одежда, все тут памперс. На завтра надо приготовить, завтра идем гулять. Опять на коляске я уже не буду снимать. Вы, наверное, видели видео на коляске. Так. Мне, конечно, нечего сейчас делать. То всегда я пеленаю его что-нибудь ну, как всегда, он ночью может проснуться, его надо как бы, он же, это, ему надо запеленать немножечко, чтобы он не двигался, а то он еще маленький, может, ручкой случайно в глаз он уже не понимает. Сейчас его нормально нужно закрутить. Сейчас одной рукой просто неудобно. Так, я его запеленала аккуратненько. Он еще не проснулся. Вот я его аккуратно запеленала, чтобы он вообще не вертелся. Так, немножко надо Вот. Если так честно, мне очень скучно. Делать нечего. Завтра ему надо еду готовить. Завтра мне кухню привезут для байбана специально. Чтобы ему там еду готовить, и так далее, и так далее. Чтобы еду ему уже приготовить наконец-то. Вкусненькую. То каши, каши каждый раз. Ну ладно ну и так далее. Конечно, когда я видео разные снимаю, Ромка не спит. А сейчас он спит. Так. Завтра мы идем гулять, гулять с ним. Гулять. Кстати, я же ему забыла специально вот эту штучку. Как я вам и обещала, ну, я вам не сказала, так через час мне привезли в отхолограми на кухню. Ну не то, это, конечно, просто ну, готовить еду, например, что-нибудь. Еду как бы. Ну, быстро раз-раз, Тут молоко так, все. Вот. Мне она очень даже нравится. потом все равно уберу. А на этом все. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал. С вами была Алена. До скорой встречи.